Здравствуйте, дорогие друзья, здравствуйте, гости моего канала. Я всех рада приветствовать. Давайте сегодня посмотрим, что нам сегодня хочет сказать род. Каждый день наши родовые предки передают нам какую-то информацию в виде снов. Если вам снится сон, знайте, это ваш род передает вам информацию. Но мы же прожили день вчерашний, все хорошо было, а сегодняшний день мы еще не начинали. И вот нам снятся сны какие-то, в жизни начинают происходить какие-то события с самого утра, и мы понимаем, что что-то происходит не так. Каждый день нам наши родные и близкие что-то пытаются сказать. Именно те, которые ушли из нашего рода. Кто-то пытается что-то сказать. Давайте спросим сегодня по родовой линии отца, что род по линии отца пытается нам сказать. И если вы думаете, что умершие люди ушли, я сомневаюсь в этом. Лично я. Потому что они есть. Но в разных энергиях. В разных энергиях. В Библии говорится о том, что когда человек умер, он ничего не слышит, ничего не видит, он просто спит. Он спит. И когда придет время, все мертвые встанут из своих гробов. Как вы себе представляете? Скелет, которого уже давным-давно нету, как он может встать? И тут же плотью сразу покрыться, да? Как? Как? Никак. И, я не знаю, может быть, это будет чудо какое-то. Но, с другой стороны, если мы с вами посмотрим, что уходили на небеса, например, многие пророки, Илья, к примеру, ушел на колеснице и не вернулся, он по сей день находится там. Вот. Другие скажут, что это инопланетяне забрали и увезли его, в этом он не вернулся. Мы не знаем, придет время, нам все потом расскажут, надеюсь. Вот, так вот, всегда мертвые люди, которые уходят уже, оставляют после себя сгустки энергии. Если вы думаете, что сгустки энергии не имеют ничего, вы сомневаетесь. Вы, вернее, ошибаетесь. Потому что они имеют. Это связи. Связи родовые. Как генетика. Передали гены своим детям по генетической тематике, да, на физическом плане, и ушли. А здесь энергия, и эти энергии рядом с нами. И эти энергии в виде наших родных и близких находятся рядом с нами. Так вот, давайте спросим, что энергии Отца нам хотят сказать. И предупредить. Давайте спросим. Смотрите. Говорят о том, что вам сейчас от какого-то мужчины будет нанесен очень сильный удар. Будут какие-то разборки, будут какие-то сложности, будут какие-то стрессовые ситуации, связанные непосредственно с мужчиной. Это может быть скандал, это может быть применение даже какой-то грубой силы. Здесь даже может быть, знаете, и удары какие-то физические. Это может быть даже и психологические удары могут быть. То есть и род отца говорит, что будь предельно осторожна. Есть мужчина рядом с тобой, который в ближайшее время проявит свою силу по отношению к тебе. И сразу род говорит, что нам делать, о чем говорит, о чем предупреждает. Давайте спросим, род отца, о чем ты предупреждаешь нас? Скажи, пожалуйста. Если такая сложная ситуация, очень тяжело. Если с мужчиной есть какие-то конфликтные ситуации, если вы уже не можете как бы физически с вашим мужчиной жить, находиться под одной крышей, если это доставляет вам массу сложностей, массу проблем и создает очень тяжелые отношения с этим мужчиной,
то есть какой-то выход. И здесь вы не видите пока для себя выхода. Но что же род говорит, нужно сделать? Давайте спросим. Итак, смотрите, о чем род предупреждает нас. Во-первых, вы должны будете... Здесь карты говорят, что вот, знаете, вот это вот какая-то жесткая схема, то есть решительные действия какие-то нужно будет предпринять с вашей стороны. И действия, знаете, нужно будет просить о помощи каких-то близких людей. Эта карта говорит о том, что, возможно, вам придет на помощь какой-то человек, которого вы очень хорошо знаете. Это может быть сосед, это может быть друг детства, это может быть просто знакомый, которого вы встретите, это может быть даже подруга, с которой вы живете. То есть она придет к вам на помощь. Будет очень сложно, действительно. Но, знаете, то, что вы будете защищать себя, это да. Во-первых, вам нужно будет очень серьезно уйти в вашу работу и меньше появляться дома. И делать какие-то очень быстрые движения, резкие движения, то есть принимать решения быстро. Может быть, вы поживете какое-то время у подруги, пока вот эта вот ситуация не разрулится. Ну, если у вас семья, дом, и если это ваш муж, и ваш муж по отношению к вам так себя ведет, ну, значит, больше, может быть, нужно будет уделять время не ему, а работе, чтобы вы не входили в эти конфликтные ситуации. Потому что здесь идет сильно такая, знаете, тяжесть, когда человек фактически уже не может тянуть эту лямку, когда мужчина добивает тебя всеми способами, всеми возможными для него способами, а ты не можешь выдерживать, то есть ненависть такая же от него идет, презрение такое, потому что внутри он такой человек, как когда вы должны подчиниться, а вы не подчиняетесь, вы не можете, у вас склад характера такой. И такая вот безвыходная ситуация, она позволяет вам не принимать решения, потому что вы не знаете, какое решение принять. Ну вот карты подсказывают. Нужно уделить внимание работе. И придет помощь обязательно. Эта карта говорит о том, что, знаете, какие-то, может быть, даже близкие родственные отношения. Отношения из прошлого, что-то может быть из прошлого, поможет решить вам вот эту вот ситуацию. Может быть, человека из прошлого встретите, тот, который разрулит. Может быть, это будет какая-то женщина из прошлого. Ну, я имею в виду не прошлое, это не древнее, но, может быть, вы там лет 10 жили где-то, снимали квартиру у какой-то хозяйки, да, и вот раз прошло 10 лет, и вы эту женщину встречаете, она говорит: слушай, вот у меня там освободилось, давай приходи ко мне жить. И такая ситуация может быть. То есть все что угодно может быть, то есть помощь будет вам оказана. Вот. Что за мужчина вот этот вот деспотичный, который разбивает вам сердце, видите? Он вгоняет вас в такое состояние, да, он император, видите? Этот мужчина император, вы ничего не сможете сделать. Для вас это боль, такая вот боль, знаете, которая... Вы, во-первых, зависите, скорее всего, что от этого человека. Он обеспечивает вас финансами. Вы вроде как уйти не можете. Но он разбивает вам сердце очень сильно, этот мужчина. И вы не знаете, что делать. Ну вот выход есть. Видите, выход такой вот есть. Давайте спросим по материнской линии, что вам делать. Что вот материнский, как бы вариант предложит вам. Что по роду матери хотят вам сказать. Так. Смотрите, мать, по роду матери, что материнский род говорит вам? Во-первых, вам нужно как бы закрыться, в себе закрыться, не высказывать свои эмоции. Во-вторых, пока это все не утихнет. И знаете, вот эта вот карта, она нам говорит о том, что
У вас есть выбор. Выбор. То есть вот эта ситуация, обратите внимание, какой интересный голубой фон и зеленый фон везде, да, лег. То есть необычный, да, мать совсем по-другому говорит. Скрывай свои чувства, ничего не это самое, не показывай никому об этом, скрывай. То есть внутри у тебя должно быть все скрыто от внешних. И уходи от этого, будь холодна к этому. Не расстраивайся, не создавай себе проблем. И у тебя есть выход. Что за выход? Что за выход, род матери? Скажи нам, пожалуйста, уехать куда-то, да? Куда-то уехать. Вот это говорит о том, что, ну вот, смотрите, карта говорит, что желательно бы уехать. Но по роду отца мы видели, что возможность куда-то скрыться, да, есть. Давайте спросим еще по материнской линии. Что вот это за карта? Объясни нам, пожалуйста, куда нужно уезжать? Куда нам нужно? Что вообще нам делать? Какой выход? Так. Тяжесть опять гнет. Смотрите. Вас загнали в угол. Вы действительно не знаете, куда идти. Ну вот карта очень интересная выпала. И она конкретно говорит, что не нужно падать духом. Это фактически карта, которая выводит вас из вот этой вот ситуации. Вот она показана, выход есть. Вот этот вот выход, он у вас рядом с вами. И вы можете ситуацию контролировать для себя. Вам будет очень сложно решить на какие-то вопросы. И вы понимаете, что вас обманули, потому что вот эта вот карта, она говорит еще и о том, что возможность у вот этого человека, да, вашего там близкого человека, есть кто-то еще. Кто-то, что скрывается. Поэтому на вас выносят все. И ненависть, и злость, и все остальное. Видите, какие карты? А здесь мы должны с вами подумать. Подумать, что нам сделать. Эта карта говорит о решении вопросов, о том, что решить можно все. И если вы примете решение по двойке, то вы будете в выигрыше. Видите, что карта говорит? Что вас обманули, что это обман, что вы обмануты, втянуты в эту ситуацию при помощи обмана. И вы переживаете сейчас очень трудные моменты, очень трудные времена в связи с тем, что вы как бы не понимаете, что происходит, да? И выход есть. Выход есть. То есть вы сможете найти для себя эти решения. Так, что за выход? Колесо фортуны, да, и опять крах, да, и обман. То есть вы считаете, что если вы куда-то уйдете, то все разрушится. Смотрите, род матери говорит, что если ты зажмешься, никому ничего не скажешь, очень медленно будешь разруливать эту ситуацию, то перед тобой открывается возможность выхода. Ты уже достигла того состояния или достиг того состояния, когда нужно что-то решать. И вот это вот решение приведет тебя к победе над твоими трудностями. Род матери говорит, что ничего не бойся, как бы не было что-то сложно. Иди вперед, действуй, ты получишь победу. Но здесь будут очень сложные варианты. Ты получишь крах чего-то, да, будет сложно.
Вот, тебя будут обманывать. Ну, ты и так уже, мы уже так вот по вот этой вот карте видим, что уже со стороны род матери предупреждает. Посмотри, оглянись, не закрывайся, оглянись вокруг, посмотри. Уже идет обман в твою сторону. И вот эта карта, это разрушение практически всего. Тех мыслей, тех помыслов, с которыми вы намеревались жить с этим человеком, уже нету, потому что здесь идет очень сильный обман, подвох. И вот эта вот карта говорит о том, что есть какая-то одержимость, да, какими-то действиями. И вот вы одержимы тем, что у вас происходит. Вы как бы живете в этом, вы уже вошли в этот, и вы сжались, закрылись, и не хотите отпускать эту ситуацию. А вы ее должны отпустить. Вот, говорят, умеренно, тихо, но отпускай. Отпускай, не держи в себе. Видите, что произойдет? Да, произойдет. Ну и что? Ну, так вы многие эти вопросы для себя решите. И поверьте, вы будете в выигрыше, потому что то, что вы сделаете, оно будет идеально для вас. Именно для вас. Давайте спросим еще у карт выход. Какой выход из сложившейся ситуации? Что делать? Какое решение вам нужно будет принять? Давайте спросим. Вот карта дублирует, видите вот эту карту? Вот она говорит, ты уже достигла всего, пожалуй, все. Посмотрите, какое решение. Опять этот король, вот он, мечевой король. Значит, опять вы уже достигли того, что хватит с ним бороться. Это бесполезно, он все равно меч будет держать, все равно будет с вами ругаться, ничего не выйдет. Вы устали от данной ситуации, вы устали. Перед вами открывается горизонт, перед вами открываются возможности. Что нужно сделать? Уходить от этой ситуации. Просто уходить. На какое-то время. На какое время? До тех пор, пока что-то не решится в вашей жизни. Это быстрые действия, быстрые решения. Что-то будет происходить в вашей жизни. Что? Что? Какой-то король появится, денежный, и вы куда-то уедете. Вот смотрите. Вот результат того, что в вашей жизни будет происходить. Не я говорю, говорят карты. Так что, дорогие мои, возьмите это на заметочку. Если вам понравился этот расклад, и если ситуация, в которой вы оказались, такая же, может быть, не совсем такая, хотя бы похожая, напишите, пожалуйста, об этом. Мне очень важно ваше мнение. Всего вам доброго и до новых встреч. Всем пока.